Как спасти свои уши, живя с попугаем? У меня живет Карелла, и о постоянном шуме я знаю не понаслышке. Но что делать, когда хочется отдохнуть, помедитировать или просто поплакать в тишине? Во-первых, нужно разобраться, а почему попугай орет. Причин много. Ему скучно. Зовет вас или сородича, или ему что-то не нравится. Например, что вы заперли его в клетку. Но чаще всего все нормально, и это обычная физиологическая и психическая потребность. Однажды вы осознанно, я надеюсь, на это согласились. Но как все-таки можно снизить децибелы? Расставьте по дому копошил, не ленитесь и нарвите ему веток, купите натуральных игрушек и соберите парочку стендов. И помните, что птица создана для полета. Поменять бы местами птиц и хозяев, которые держат весь день попугая в клетке. Да еще и без сородича. Думаю, принцип понятен. Главное, чтобы попугаю не было скучно и одиноко. Но и это не гарантирует тишины. Что посоветуете вы?